Друзья, привет! Очередной компик с диагнозом не включается, пищит. Ага, вот так видно, да? Вот такие вот цифру показывает, должно быть 3,2 вольта. Сейчас вставлю картиночку, посмотрите, как это выглядит на загрузке. Смешной ремонт на самом деле. Там где-то правила замены биосных батарей на канале есть. Выходи. Выходи. Вот они. Ну, собственно, и весь ремонт. Заходим в BIOS, ставим настройки. По умолчанию, следом правильные настройки. Сохраняем PF10. Все, ремонт окончен. Всем спасибо. Можете что-нибудь спросить в комментариях или написать.